Сегодня у нас перевозка песка. Загрузился. Поедем, увезем клиенту. По тоннажу также 10. Выгрузка 7,5 кубов. Привязал резину, выгрузился, сейчас хорошо высыпаешь. Здесь песком ничего не засыпает. Сейчас будет пшеница меньше засыпать. В общем, мелочь, а в самосвальных перевозках незаменимая. Раньше, когда я этим занимался постоянно, она у меня всегда висела. Фаркоп ничего не засыпает. Удобная и приятная вещь в грузоперевозках на самосвале.